Всем привет! Это третья часть распаковка золота магнитного моря. Погнали! Прошлая часть меня вообще сейчас не радует, потому что опять повторка. Что это такое? У нас одни повторки, нету новинки. Опять повторка. Может, это повезет. Повезло, смотрите. Хоп, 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 хоп. Что ж, повезло, так повезло. Опять повторка. А на этом все. Если вам понравилось, ставьте лайки. Всем пока-пока. Ребята, оказывается, у меня еще одна осталась. Давайте распаковывать. Да, ничем не понравилось. Пока.